Волк. Олень. Сова. Кабан. Медведь. Ёж. Ястреб. Дятел. Аист. Лягушка. Лиса. Заяц. Белка. Летучая мышь. Рысь. Теперь время для загадок. Угадай, какие звуки издают эти животные. Как говорит волк? Как говорит олень? Как говорит сова? Как говорит кабан? Как говорит медведь? Как говорит ёж?
Как говорит ястреб? Как говорит дятел? Как говорит аист? Как говорит лягушка? Как говорит лиса? Как говорит заяц? Как говорит белка? Как говорит летучая мышь? Как говорит рысь?